Я всех приветствую на своем канале. Перед нами вот такое вот устройство. Называется он английским словом кримпер или как обжиматель. Заказывал его на Wildberries. Цена была очень маленькая, так скажем, смешная, даже меньше $10. В магазине такой же похожий от китайской фирмы EKT стоит около, наверное, 30 или 40 долларов. Может быть, в этом, конечно, и есть какой-то смысл. Может быть, он выйдет быстро из строя, но один раз я им обжал, ибо я не часто пользуюсь. Результатом я доволен. Не вижу смысла покупать подороже, когда есть варианты подешевле. Он такой довольно-таки увесистый, наверное, грамм 200 или 300 весит. Время покажет, как он себя будет вести. Но пока все хорошо. Хотя пользовался всего лишь один раз. Рано говорить, конечно, но цена приемлемая. Если ищете такой, посмотрите на Wildberries. Ценой, я думаю, вы будете рады. Ну и давайте еще посмотрим, что у нас тут по фотографии. Вот такие вот виды клемм он обжимает. Можно спокойно пользоваться. Вчера попробовал обжать. Результатом доволен. Всех благодарю за просмотр. Всем огромное спасибо.